И вновь здравствуйте, господа и дамы, с вами Сэм, второй Mass Effect. И все еще уровень сложности безумия. Долго я долго очень за кадром думала, может снизить хотя бы чуть-чуть, чтобы это просто побыстрее все происходило, но, блин, я не знаю, у меня рука не поднимается. С одной стороны, меня бомбит, но бомбит, в принципе, преимущественно не за персонажей, за твоих напарников, в смысле, топорлых. Но, в принципе, при всем при этом мы предыдущую миссию прошли, ну, не сказать, что прям за какой-то мега-долгий срок. Не знаю. С одной стороны, это реально долго, с другой стороны, ну, пока что же идет нормально, более-менее. Хочу сейчас переговорить со всеми, вообще, кто не прибит. Начнем, я думаю, Гринт у нас нам ничего не скажет. Давайте с кают экипажа. Сейчас послушаем, что нам тут хотят сказать. Новости? Нет, у них уже все, история закончилась. Очень жалко. Хорошо, Самара. I hope we can go to Omega soon. Да. I'll think about that. Meanwhile, I have to go. Of course. Я тут так. Пробегом. Кстати, Сузи. What's this area of the ship? This is one of the ship's observation decks. They provide a sweeping outside view for off-duty personnel. This room is a structural weakness. Any transparent material is weaker than our armor. The elusive man predicted you would object. In combat, the observation rooms are sealed and depressurized. Sheets of ablative armor are extended to cover the windows. Вот кто-то там гнал в Андромеде на корабль наш, да, на бурю, то, что кают-капитан там занимает пол корабля. Спрашивается, на кой хрен вот здесь, на военном фрегате, вот эта вот комната? Наблюдать за звездами. Не, с одной стороны, это, может быть, там сказывается хорошо на психологическом... Раз-два. На моем уже точно не скажется. На психологическом состоянии команды, но... Раньше как-то без этого нормально все было. Я к тому, то, что... И на Нормандии есть такие помещения, и они тоже занимают немало места. Shepard. Is there something wrong? Yes. Now that you are here, though, it seems more difficult to talk about. Are you feeling sick? I could get the doctor. No, no. Though I suppose that is a part of it. My mortality has me dwelling on things. I had a family once. I still have a son. His name is Kolyat. I haven't seen him for a very long time. How long has it been since you talked? 10 years. He showed me some of his schoolwork and asked if we could dance crazy. We did that when he was younger. What sort of dance is that? It's... I checked my extranet contacts. I expect an update on my next target. The console plays music. Oh, unfashionable. Kolyat jumps into the room. My father runs around in circles. I scoop him up, toss him into the air. He shrieks, laughs, spin me. The console beeps. I put him down. Click the message. Father, he pleads. Tucks my sleeve. I need to read this, I say. I don't look at him. Did something happen to them? I abandoned them. Oh, not all at once. Nothing dramatic, no sneaking out in the middle of the night, no final argument or slammed door. I just did my job. I hunted and killed across the galaxy. Away on business, my wife would tell people. I was always away on business. You never mentioned this before. Why now? When my wife departed from her body, I attended to that issue. I left Kolyat in the care of his aunts and uncles. I have not seen him or talked to him since. That's not the choice I expected. Why didn't you raise him yourself? My body is blessed with the skills to take life. The Hanar honed them in me. I have few others. I didn't want that life for Kolyat. I hoped he would find his own way. If he hated me, so be it. He would not have shared the path of sin. I used my contacts to trace Kolyat. He has become disconnected. He does what his body wills. You'll have to explain that one to me. Disconnected. The body is not our true self, the soul is. Body and soul work as one in a whole person. When the soul is weakened by despair or fear, when the body is ill or injured, the individual is disconnected, no longer whole.
What's wrong with him? Is he hurt? Something happened that should not have. He knows where I've been, what I've done. I don't know his reasons, but he has gone to the Citadel. He's taken a job as a hitman. I would like your help to stop him. He is... This is not a path he should walk. Thane, I don't have your contacts, and I don't have your tracking skills. Why do you need my help for this? I don't need your help. I want it. The last time I saw my son, they wrapped her body in sea vines. Weighted it with stones. He tries to pull from me. Calls for her. The hammer lift her off the platform. They sing like bells. The fire has gone to be kindled anew. He begs them not to take her away. They let her body slide into the water. He hits me. Don't let them. Stop them. Why weren't you? Rains. It always rains on Kaje. Warm water pours down his face. I didn't mean to make you relive that. Perfect memory. It is sometimes a burden. You don't hire a raw rookie for a contract killing. I'm afraid someone may have seen we share a name and assumed we share skills. I don't know why he would accept the task. To be closer to you, maybe? That thought haunts me more than any other. Maybe he name-dropped you to get hired. It's possible, but I don't think so. It doesn't seem right. My name. He should not respect it. What made him go to the Citadel? Years ago, I prepared a package for him. A relic of my ill-spent life. I had Volus bankers store it, and arranged for delivery when I died. He acquired it early. I don't really know how. I did wet work on the Citadel around the time his mother died. That may be why he went there. I'll get us to the Citadel as soon as possible. Thank you, Shepard. I'll be meditating until you need me. Хорошо. Но сперва я, наверное, все-таки выковырю Тали. Hey, Shepard. Че нового? Not a lot of people go in and out of Dr. Chakwa's office, other than to get medical attention. Ну что она не разговаривает? You shared a drink with her. That's really nice. I imagine with all that's happened, old friends are becoming a luxury. Gabby and Ken would make a great couple. I just doubt they'll ever realize it. The Normandy runs so quietly. I'm not used to hearing my footsteps when I walk. Come back later. I'm sure I'll have more to talk about. Обновишь? That painting has a special place in my heart. An art collector hired me to steal it. When I got there, the painting was gone. On the way out, I saw it being hauled off by another thief. I chased him down, tackled him, and took the painting. That's how KG and I met. We never did turn it into our employers. Вообще, по-моему, можем как-то смешать, да? Да, здравствует фиолетовое бухло. Она все равно розовая получилась, смотри. Почему? А почему? Как-то странно сейчас получилось. Ладно, неважно. Не тот цвет должен быть, наверное. Чуть-чуть потемнее он должен был быть. Косуми отошла, спасибо за гостеприимство. Чё нас так штормит, а? Пойдемте к Миранде заскочим, может, он что-нибудь по поводу призрака скажет хорошее. Commander, what can I do for you? Do you have a minute, Miranda? There's a lot to do, Shepard. Maybe another time. I'll let you work. Of course, Commander. Гарус. Вряд ли он что-то скажет, но... I can't believe the collectors were once Protheans. I always pictured Protheans being regal, not giant. А что, мы эту информацию так спокойно разносим по кораблю? Shepard, need me for something? Have you got a minute? Sure, just killing time anyway. Optimizing weapons charges, planning attack vectors, you know, relaxing. Mm-hmm. I'm still trying to figure out how to prepare for this mission. Humans don't deal with stress the way Turians do. По-моему, это уже было. Do you ever regret leaving CSEC or the Turian military? Not for a minute. When it comes down to it, Shepard, I don't think I'm a very good Turian. When a good Turian hears a bad order, he follows it. He might complain, but he knows his place. I just don't see the point in staying quiet and polite. Not when the galaxy is at stake. По-моему, все-таки это не тыкали или тыкали, но я забыла. Давайте еще разок. How do Turian crews get ready for high-risk missions? With violence, usually. Turian ships have more operational discipline than your alliance, but fewer personal restrictions. Our commanders run us tight. And they know we need to blow off steam.
Turian ships have training rooms for exercise, combat sims, even full-contact sparring. Whatever lets people work off stress. You mean Turian ships have crewmen fighting each other before a mission? It's supervised, of course. Nobody's going to risk an injury that interferes with the mission, and it's a good way to settle grudges amicably. I remember right before one mission, we were about to hit a Batarian pirate squad. Very risky. This recon scout and I had been at each other's throats. Nerves, mostly. She suggested we settle it in the ring. I assume you took her down gently? Actually, she and I were the top-ranked hand-to-hand specialists on the ship. I had reach, but she had flexibility. It was brutal. After 9 rounds, the judge called it a draw. There were a lot of unhappy bettors in the training room. We ended up holding a tiebreaker in her quarters. I had reach, but she had flexibility. More than one way to work off stress, I guess. Thanks for the talk, Garrus. I'll see you later. Sure thing. Я узнала больше, чем хотела, но спасибо, Гаррус. Да, как вы понимаете, романтить мы все-таки будем с Тейном. Даешь разнообразие. Не знаю, мне в этот раз что-то хочется с Тейном. С Гаррусом очень-очень клевый роман. Просто офигенный. Но в этот раз я хочу Тейна. Что-нибудь еще? No messages for you. You had me so worried when you were trapped on the collector ship. Thank goodness for Edie. That sounds like more than just professional concern, Kelly. You're more than just my commander. You're my friend. Edie brought you back to me. If she had a body, I'd give her a big hug. I'm standing right here. Where's my hug? Эй, когда мы успели стать подружками, я не могу понять. Welcome back, ma'am. Anyway, how may I help you, Commander? Is there anything I should know? Nothing right now. Anything else, Commander? А моих рыбок покормишь? That'll be all. It's always nice chatting with you. А подожди, слушай. How may I help you? Do you have a moment to talk? I always have time for you, Commander. Ну это все старое. I better go. Okay. Maybe так. We'll talk later. Угу. Давай к Джейкобу. Круг почета. Commander, can I help you with something? What do you think of the state of the crew? Yeah, unless all distractions are removed, loyalty to the mission will suffer. Run this team through hell, and all we're getting is burned. Anything else, Commander? I'm more interested in just talking. Sounds good. I could use some downtime. The way some people talk, we may as well be dead already. Hard for the crew to relax on this kind of job. Что это значит? No kidding. The next Normandy gets a lounge. They better not need to do this again. Rebuilding everything was a pain in the ass. I can verify that. Yeah, I bet you can. I doubt they'll front the money to stitch me back together if we screw it up. It's a hell of a job, isn't it, Shepard? Being the good guys. Быть хорошим человеком? Откуда мне знать? Ну, плохой вариант ответа, красненький. Wouldn't be the high road if it was easy. You've got to figure, if all the people hoping we win stood up, the collectors would have a much bigger fight on their hands. Claws, whatever. I bet we have a lot more friends once we win. Hope we live to see it. I hear that. Anyway, I need to get back to work. Good talking to you. Все, пойдемте к Джокеру. У меня же, по идее, улучшалок там не должно было добавить. Сколько у нас денег? 144. Надо скататься за уроном от снайпера к Надстадели. И там, по-моему, еще что-то было. Ну, что-то две каких-то нужных улучшалки. Commander. I assume everything's going well up here? Good for now. Fractured my thumb on the mute, but I think I made my point. That's it for now. See you, Commander. Хорошо. Ну, я думаю, мы все-таки на цитадель, когда полетим задание Тейна выполнять. Тогда же и купим все. Тем более денег там срубим. Там же. Так, у меня же здесь нет ничего, да? Да. Хорошо. Давайте контрольный сохранений куда-нибудь сюда. И полетели за Тали. Мне еще 20 тысяч планет нужно будет обшмонать. Ого.
Так, помочь Джек. Не, свой чужой, это все, это прям последняя капля. Где-то там есть, господи. Сканер пустить нельзя, не? Хестером база гетов, военный разведывательный зунды, построенный с применением передовых технологий стелс, единственной машиной, вернувшейся оттуда в целости и сохранности. Перемещение гражданского транспорта в этом направлении сражающего воспрещено. О боже. Я, кстати, плохо помню задание Тали. Я помню ее миссию на лояльность, вроде бы. Но я не помню задание по ее вербовке. Сейчас, конечно, наверняка вспомню, хотя бы чуть-чуть. Я надеюсь. Даже не знаю, честно говоря, кого брать. Это интересно, вот на уровне сложности безумия, отказ умного вот этого заднего удара, насколько много профита будет? А давай в какой-то Вики Заида возьмем, а? Маловато, да? Давай все-таки не богомола, а попробую гадюку. Перезагрузка щитов с каждым нажатием. Сразу три выстрела. Ну, блин, там еще отдача. Для щитов, понимаешь? Вот надо оно мне. На дальней дистанции. Давай попробуем с гадюкой походить. Богомол у нас и так у остальных ребят. Помню это задание, да. Ой, я страдать буду. Ой, я буду материться, я очень буду материться, очень-очень громко буду материться. Мне в этом задании, честно говоря, вот эти персонажи вообще ни разу не помогут, поэтому перезапускаем миссию и берем других. Я вспомнила это задание. Хотя, кстати, Заида, в принципе, можно было оставить. Ну, Заида я, наверное, все-таки оставлю, потому что у него дезинтегрирующие патроны. Я возьму его и, пожалуй, Гаруса, наверное. Нет, два снайпера — это перебор. Спасибо. Спасибо, что вернули мне мой шлем. Ой. Я буду материться. I'll get there. Got it.
Все, отдыхаем. Я помню, мне, кстати, очень нравится. If we stay in the shade, we should be fine. Да ладно. Я помню, мне очень нравилось это задание за счет вот этих вот необычных моментов. Но я помню, что у меня бомбило. А уж на этой сложности. Ох, она. Хорошо, я куда? Куда он там приземлилась? Куда мне кости свои кинуть? Быстро что-то. Ой, тихо, тихо. Ну, вообще куда-то в другую сторону. Как-то работает. Давай тестируем. Нет, для меня ну, лучше клык, как ни странно. А вот для какого-нибудь там Гаруса лучше все-таки богомол. Чтоб если попадет, то хотя бы сразу больно было всем. Тихо, вдали. Для нее, кстати, и патрончиков как-то веселее. Я, кстати, думала, что она перезаряжается после трех этих самых, но теперь смотрю, что нет. Кошки меня очень сильно сейчас отвлекают. Так, сейчас. Подожди. Сейчас я кину в них что-нибудь. Ну-ка, пошли нафиг. У меня тут великий вой происходит. Если кто-то там переживает за кисок, я в них кинула грабешок, поэтому все с ними хорошо. Слушай, я тебя недооценивала, гадюка. Причем она у меня, кстати, какое-то время стояла. Я думала, ну, гадюка-то лучше, чем богомол. Потом обратила внимание на то, что гадюка стреляет тремя выстрелами. Ну, я-то не могла на себе проверить, да? Мне приходилось ориентироваться только на это тупорылое описание. Я думала, три выстрела, вспоминая, опять же, как это обычно происходит в Mass Effect. Я думаю, три выстрела, они, конечно, ранят слабее. Лучше один точный, болезненный, все такое. Но после того, как мне попало непосредственно в руки... богомол, я поняла, что это полное говно. Я поняла, что уж лучше гадюка. В принципе, как изначально и думала. И стреляет три раза. Может, не так больно, конечно, делать, но... по крайней мере... по крайней мере... патронов больше. Просто обидно даже, знаете, вот богомол сколько там? 9 патрошков всего в сумме. 9 раз выстрелить, ну, ты точно не снесешь столько же, сколько ты вот этими патронами, сколько там, 40 было, настреляешь из клыка. Из клыка. Ну, я понял. Чё ты там встал-то так? Неудобно. Мертв. Отлично. Кто? Откуда? Где? Где-то вот справа какая-то крыса. Вон она. Где-то. Ой, неприятные чуваки. Непонятно как. Чего не стреляем? Ну?
Нет, да? Не работает так. Ну где-то там какая-то сволочь сидит. Я не хочу туда идти. Пускай они сами высовываются. Слышь, господи, снайперки, господи. Вот как бы я тут выживала без снайперки? Вот просто... Не, ну, может, как-то там и выжила бы, бежала бы очень долго вперед. Ну, блин, нахрена это надо делать? Когда ты можешь это... Слушай, они не будут... Они... Это не респаун случаем, а? Может, я тут зря здоровье свое тречу? Тречу. Где-то есть. Нет, да, не засчиталось. Отлично. Так, ну тут я не просунусь. Ясно, понятно. Шел бы ты лесом, слушай. Мы молодцы. Вы тут, а я молодец. Идеально. You got it. Так, надо как-то... I'll get there. Нет. Че застряли-то? Нифига вас там. Все со щитами, какие молодцы. О, тихо, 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 что-то я не доглядела. Надо ему патроны сказать, чтобы сосунул нужные. Что-то я не доглядела. Да быстрее, господи. Есть? Неактивный? Ау. Я не вижу так. Ну, вроде я ему не нажимала, он не мог сам включить, наверное, да? Так, а есть ли там какая-то плюха? Вряд ли. Хотя... Не, ну вроде тут ничего нет. Спокойная. Ладно, нормально. I'm going. Here we go. Вопрос, есть ли там что-то с той стороны? Мне сохраниться, кстати, не дает. Мне это не нравится. А еще мне не нравится вот это место. Так, чищенный ридий. Нам туда, это я знаю.
Хорошо, иридий есть, но... Может быть, еще что-то? Сейчас круг почета опишу. Ну, Шепард. Сейчас ты сейчас еще в текстурах застрянешь. Не, ну оттуда мы пришли, так что, в принципе... Тут-то ничего наверняка нет, да? Просто не хочу какую-нибудь улучшалку пропустить, сам где-то здесь валяется, будет обидненько. Не, вроде ничего нет. Хорошо. Да в смысле? Быстрее, ребят. Почему мне сохраниться не дают? Все-таки в двери, я понимаю, что она закрыта стопроцентно, но... Ясно. Мне просто показалось, там это, ну, кругляшок. Блямбочка, типа, можно открыть? Кто-то там очень громко орёт. Ты, господи. Напутали меня. Уже все, что лежит. Уже все такое. Где оно? Пистолет пули... Свершилось, господи. Ответить. Commander Shepard of the Normandy. Can we provide assistance? Patch your radio into channel 617 Theta. We run a stealth mission, high risk. We found what we were after. The Geth found us. They got us pinned down. Can't get to our ship. Can't transmit data through the solar radiation. What's the status of your team? How many of you are left? We were a small squad, dozen Marines plus the science team. We're down to half strength now. Made the synthetic bastards pay for it, though. What brought you this deep into Geth-controlled space? Any idea where the Geth came from? One of the patrol ships found us. Dropships started raining Geth down on our heads before we could get off world. Systems under Geth control. We knew they made planetary sweeps periodically. We hoped going low emissions would hide us. Do we have to worry about the Geth sending in reinforcements? I don't think so. The patrol ship hasn't lifted off again. The radiation blocks all off-world communication. How are you holding up? We can be there in a few minutes. Take it slow and careful. Direct sunlight fries your shields all to hell. Bunkered down at base camp across the valley. I left Talizor at a secure shelter, then doubled back to hold the choke point. Getting Tali out safely is our top priority. If you can extract her, we'll keep them off you. You got confirmation that the Geth haven't reached Tali yet? Affirmative. Left my best men with her. When you get here, you can talk to her on the comm. Every Marine on this rock is sworn to protect Talizor. As long as one of us is still drawing air, she'll be safe. You're gonna throw your life away for research? Negative. I'm gonna give my life for the migrant fleet. All the difference in the world. I'm no tech expert, Shepard. Shoot. They said to protect Tally and the data. You get them out safe. I've done my job. Hold position. We'll hit their back ranks. Wait, watch your ass. We got a dropship coming in. Oh, черт. Crap, doorway's blocked.
По-моему, там сбоку открыто было, нет? Shepard, I have scanned the area and located the demolition charges the Quarian commander mentioned. Put it on my radar. Done. You will need both sets of charges. Take the rubble. О, мелодия вот эта клёвая. I'm on it! Блин, ну сволочь. Ну вот так. Я что, это тупо очень. Сломать вот это говно. Чтоб наглели. Мы тут стоим, вернее, сидим, прячемся. Не подходит прям вот. Вот. Тварь бессмертная. Господи, я как руки отрастила, когда получила снайперку. Просто. Жить сразу стало хорошо, жить сразу стало веселей. Я слышу вас, сволочи. Я даже вас вижу. Понимаешь, да, насколько сильно изменилась наша жизнь с появлением этой прекрасной вещи в моих руках? Что такое бессмертный-то, а? А, он, наверное, ну, не считается, да? Потому что далеко. Хотя нет, считается. Щиты, наверное, жирные были. А, я уже получила ярость. Да, точно. Я же когда нахожусь сразу... Ну-ка, давай затестируем, иди сюда, тварь. Ох, мне уже нравится. Нет этой безумно сильной отдачи. Все, живем. Ребята, живем. Тихо, подожди. О, все как. О, хорошо. О, как хорошо. Боже ж мой. Эх, черт, скотина. О, еще идет. Заид. Господи, я в раю. Ну и чё? Смеркалось, блин. Так и буду, что ли, переть? Подожди, может, там что лежит хорошее? Я хочу обшмонать. Тут вроде ничего нет. Да хватит бить моего Заида. Ребят, это респаун, пойдемте. Affirmative.
Сраный респаун, ненавижу. Ну ты еще убей моего Заида опять же. Что-то не дошло. Что-то дикий какой-то огонь. Ползают, мне это не нравится. Да в смысле на тебя не сработало? Ребята. Ай, жопа, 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 жопа моя несчастная. Не-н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 е. Тихо. Ну да, естественно, неудивительно. Гарус, я, конечно, понимаю, что это очень рискованно, но попробуй. Понятно. Да в смысле, господи? Что ты, иди ты нахрен, знаешь? Ты не нравишься. Ой-ой-ой-ой-ой, нет, нет, не вовремя. Нет. Просто по тупости. Ладно. Просто на ровном месте. Просто мне повезло. Ой, черт. Ладно. О боже, отсюда. По-моему, вот этого не было, кстати. У него было только две штучки. Почему это сейчас появилось? А, нет, вот это они поменялись местами. Я-то думаю, что не так. Так, вот эту сволочь надо убить. Где моя? Слепись-ка. Так, нет, иди нахрен, слушай. Как бы так. Ну и чё, и где эффект? Хорошо, двигаем. Вообще надо было их наоборот, но ладно. Look out! Attacking target. Чё-то их там как-то до хрена. Блин, вот это говно мне не нравится. Pleasure.
I'll take the shot. Повезло тебе, сволочь. Фух, ладно, норм. Ну, первый раз говорю, что-то просто не свезло. Как-то он наступал очень активно, агрессивно, и мои ребята очень близко были. Ничего, все нормально. Не с первого раза, так со второго. Не со второго, так с третьего. И вы начали идти обратно, потому что гребаный респаун. Какая я молодец. Ну ладно, завалили один раз. Все, двигаем. Нет, взрывчатка раз. Аптечка два. А еще что-то нет? Вот это вот говно очень плохо. Так. И это говно наступает, хочу заметить. Нет, Карус. Как мог ты сие сделать? Ломать. Он чё, а чё он так тупо стреляет? Как вышло, что я выжила вообще? Ты, я смотрю, один из дебилов, да? До свидания. Так, теперь, пока везет. Огонь на эту чмо. Блин, блин, сидеть. Ну давайте. Давай быстрее. Красота. Главное теперь не подохнуть. Так. Умницы мои, мои красавчики. Уничтожить тварь. Все, красота. Ух. Красавцы, просто красавцы. Свезло, свезло прям хорошо. Ну, нет, естественно, это скилл, скилл, только скилл. Я слышу тебя, сволочь. Вообще нам как бы... Или нам еще не хватает? Да иди ты нахрен. Да в смысле? Это же нам же не туда. Нам же вот туда. Подожди, в смысле? Мне казалось, вот здесь вот она была. О, нет, только не ты. Нет, нет, нет. Да в смысле, нет. Я не согласна. Иди нахрен, слышишь? Вот только не он.
Вот только не он. Я вас заклинаю, только не это. Не-не-не, я не хочу так, слышь. Я не хочу разрушить. Он, правда, тупой сейчас очень сильно. Ребята, ребят. Убейте его, а. Там осталось-то, мы. Да вы серьезно, блин. Он тупой, он, слава богу, тупой. Мои ребята, правда, тоже умом не блещут. Ну серьезно, Гарус. Вы там беседу, что ли, ведете или ч. Yes! Я так и думала. Очень интересно занять. Нам, как бы, по-моему. Нам же сюда. Или мне тебе не хватает? Да, вот об этом. Я и думаю, почему туда показывают? Что такое? Так, ладно, давайте. Я, конечно, все очень понимаю, что серия там все такое, но безумие, к сожалению, накладывает отпечаток на продолжительность миссий. А ввиду того, что эта серия уже длится аж целый час, мы здесь пока что приостановимся, а в следующей серии начнем вот прямо отсюда. Прям по красоте. Или хотя бы... Давайте так, все-таки сперва взорвем. Доберемся, короче, сейчас до взрывчатки. И после взрывчатки остановимся, потому что нам после этого еще очень долго ковыряться нужно будет. Спешила. Так, хорошо. Где нас хранить, когда мне так нужно? Подожди, а там что? Важно. Хотя нет, важно. Угу. Открыть створки, да упали, что ли? Я помню эти створки, не буду я их открывать. Самоубийство. Ну, подожди-ка. Там ничего нет. Дневник Тали там есть. Успели я добежать до куда-нибудь? Так, ладно. Отдыхаем. Бежим. Я не помню, обратный путь тоже будет сопряжен с неприятностями? Или обойдется? Вообще вроде да. У нас потом еще очень-очень неприятный бой будет. Потом? Попозже немножко. Он тоже часа на два затянется. Подробных из двух. Хорошо. Вот, вот, вот пользуюсь вот, вот этим вот случаем. Ну вот тут вот и остановимся. Поэтому, ребятушки, пока у нас Гарус не помер. Ребята, быстрее. Быстрее. Отступайте.
Все, замечательно. Вот здесь вот мы и остановимся. Не дойдем, я чувствую, сегодня до взрывчатки, увы. Я в курсе, да, я заметила, что там проход. В общем, туда, в этот самый проход, мы пойдем уже в следующий раз, потому что сейчас у меня это при всем моем желании сделать не получится. Слишком уж что-то больно мне тут делают, поэтому я сейчас их аккуратненько подковыряю отсюда. А продолжим в следующей серии. Все. Под этот шквальный огонь я прощаюсь с вами. Помните меня, молодой.